Ну, во-первых, носите оружие, тренируйтесь. Пройдите медицинское обследование, носите с собой, знаете, аптечку первой помощи. Будьте готовы ко всему и любите друг друга. Ну и себя, конечно. Единственное, что может противостоять злу в этом мире, это сострадание. Так что, знаете, заботьтесь друг о друге и о себе. Найдите себе хобби. Хорошо. Да. Вот как раз Гран Тамбо интервью взял, Джордан Салинос, да. Тут всякие пострелушки там, ну, всякая там у них монетизация, это уже так. Есть тут рассказ, чего где, перевод частично точный, так в общий смысл понять можно, да. Да. Ну, конечно. Да. В общем, поизучать можно при желании. Да. А так, в принципе, есть видосики у нас тут. Смотрите, видосики разные. Можно спросить популярные. Тогда будут всякие тут лямчики просмотров, сотни тысяч просмотров, такое все. А самые старые